أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В своих предыдущих пятничных проповедях я вкратце упоминал о победе над Меккой. Сегодня я расскажу об этом событии более подробно. Причина этого похода заключалась в том, что курайшиты нарушили договор, заключенный в Худайбие. Они высокомерно заявили посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Мы расторгаем договор и будем воевать против Мухаммада». Когда весть об этом дошла до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он направился в Мекку. Подробности их вероломства таковы. При заключении Худайбийского договора о перемирии одним из условий было то, что любое арабское племя может заключить союз либо с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, либо с курайшитами. Племена Бану Бакр и Бану Хуза, жившие вокруг запретной территории, воспользовались этим условием. Бану Хуза заключили договор с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а их соперники Бану Бакр вступили в союз с курайшитами. Таким образом, между этими племенами прекратились столкновения. Однако во времена невежества между племенами Бану Хуза и Бану Бакр существовала вражда. Бану Бакр убили одного человека из Хуза, а Бану Хуза в отместку убили 3 из Бану Бакр в пределах запретной территории. Племена Бану Бакр и Бану Хуза продолжали находиться в прежнем состоянии вражды, и их взаимные столкновения продолжались до пророческого посланничества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда он начал свою миссию, люди стали интересоваться исламом. Эта новая религия привлекла их внимание, они стали обсуждать ее и временно прекратили конфликты, однако в сердцах их по-прежнему таилась злоба и ненависть. Когда наступил месяц Шаабан в 8 году по хиджре, и прошло уже 22 месяца после заключения Худайбийского договора о перемирии, один человек из племени Бану Бакр сочинил оскорбительные стихи в адрес посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Услышав, как тот декламирует эти стихи, молодой человек из племени Бану Хуза напал на него и проломил ему голову. Этот инцидент вновь разжег конфликт между двумя племенами, хотя прежде их вражда была временно остановлена. Автор оскорбительных стихов принадлежал к роду Бану Нафаса из племени Бану Бакр. Когда этот поэт был ранен молодым человеком из племени Бану Хуза, представители рода Бану Нафаса обратились к курайшитам с просьбой о помощи людьми,
и оружием для борьбы против племени Бану Хуза. का इनकार कर दिया, लेकिन इसके बावजूद कुरैश ने असला घोड़ों और आदमियों के साथ उनकी मदद Курайшиты согласились помочь им, за исключением Абу Суфьяна. के साथ हमला किया ताकि У него не только не спросили совета, но даже не поставили в известность. मुआहदे की वजह से По другой версии, с ним все же советовались, но он отказался участвовать в войне. बनु बकर और बनु नफासा ने Тем не менее, курайшиты тайно предоставили племени Бану Бакр оружие, лошадей и воинов. के जनूब मगरिब में हदूद हरम पर मक्के से 16 किलोमीटर के फासले Все они организовали внезапное нападение, чтобы племя Бану Хуза не успело подготовиться к обороне. ये लोग जो मुखालफिन थे मुकर्रर वक्त पर मिले वहाँ मिले Бану Хуза, считавшие себя в безопасности благодаря договору, были застигнуты врасплох. उमैया इकरमा बिन अबी जहल Курайшиты и племена Бану Бакр и Бану Нафаса договорились встретиться в местности Ватир. इन सब के हमरा उनके गुलाम भी थे और बनु बिक्र का रईस नौफल बिन सुआविया भी Это была низменная территория к юго-западу от Мекки, в 16 километрах от города, на границе священной территории. ज़्यादातर बच्चे और ख़वातीन और कमज़ोर Именно там находились дома племени Бану Хуза. हमला किया और लोगों को कत्ल करना शुरू किया Эти противники собрались в назначенное время в указанном месте. खुदा ने Лидеры курайшитов были переодеты и носили маски. Среди них были Саффан ибн Умайя, Икрима ибн Абу Джахаль, Хувайтиб ибн Абдуль-Аза, Шайба ибн Усман и Микрас ибн Хафс. С ними были их слуги, а также вождь племени Бану Бакр Науфаль. Люди из племени Бану Хуза, ничего не подозревая, спокойно спали ночью. Среди них было много детей, женщин и слабых людей. Курайшиты и Бану Нафаса напали на них и начали убивать их, пока некоторые из них не смогли сбежать к границам священной территории. Тогда Бану Хуза обратились к вождю племени Бану Бакр Науфалю ибн Муавии. «О, Науфаль, теперь мы вошли на священную территорию. हमने तुम्हारे साथ Заклинаем тебя твоими богами». लोगों को कत्ल किया है Но Науфаль с высокомерием ответил: «Сегодня не действуют никакие договоры», и продолжил убийство даже на священной территории. इस पर तेरी В тот день Бану Бакр убили 20 человек из Бану Хуза. चुनाचे नौफल ने उन्हें छोड़ दिया Позднее курайшиты почувствовали стыд и тревогу за свои действия. Они понимали, что этим поступком нарушили договор с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Сухайль ибн Амр сказал Науфалю: और उन्हें बनु खुदा के खिलाफ «Ты хорошо знаешь, что мы совершили, участвуя с тобой и твоими людьми в убийствах. Ты устроил резню и хочешь убить оставшихся, но мы не последуем за тобой в этом. Оставь их». Тогда Науфаль отпустил их. अबू सुफियान के पास आया और बताया कि कौम ने क्या हरकत की Харис ибн Хишам и Абдуллах ибн Аби Рабия вместе пришли к Сафану ибн Умайи, Сухайлю ибн Амру и Икриме ибн Абу Джахлю и резко осудили их за помощь Бану Бакр против Бану Хуза. «Что вы наделали? У вас же был договор». Они объяснили, что их действия означают разрыв соглашения с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха. कि उसने एक भयानक ख्वाब देखा Харис ибн Хишам пришел к Абу Суфьяну и рассказал о действиях своих соплеменников. Услышав об этом, Абу Суфьян сказал: «Я не участвовал в этом деле, но и не могу от него отречься. Это очень плохо. Клянусь Аллахом, теперь Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, непременно начнет против нас войну». डर गए वो लोग Далее Абу Суфьян добавил: «Моя жена Хинд рассказала мне, что видела ужасный сон. Она увидела, как с горы Хаджуна, которая находится в долине Махсаб, на расстоянии 1,5 миль от Каабы, хлынула река крови и достигла горы Хандама. Хандама – известная гора на пути в Мину возле Мекки. Люди восприняли этот сон как дурное предзнаменование и сильно испугались, увидев в нем предвестие кровопролития.
Тем временем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также получил откровение от Всевышнего Аллаха о нападении на Бану Хузаа. Мать верующих Хазрат Маймуна бинт Харис, да будет доволен ею Аллах, повествует: «Однажды ночью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел ночь у меня. Когда он встал для совершения омовения перед молитвой, я услышала, как он трижды произнес: «Лабейк, лабейк, лабейк». «Я здесь, я здесь, я здесь». А затем трижды сказал: «Нусирта, Нусирта, Нусирта». «Тебе оказана помощь, тебе оказана помощь, тебе оказана помощь». Когда он вернулся после омовения, я спросила: «О посланник Аллаха, я слышала, как ты трижды сказал «лабейк» и трижды «нусирта». Кто-то приходил к вам? С кем вы разговаривали?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Это был человек из племени Бану Кааб, ветви племени Бану Хузаа, который в стихотворной форме взывал ко мне о помощи против племени Бану Бакр. Это было откровение. Он сообщил мне, что курайшиты помогли племени Бану Бакр ибн Ваиль против них». Хазрат Маймуна, да будет доволен ею Аллах, повествует: «Через 3 дня посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил с людьми утреннюю молитву, и я услышала, как кто-то читал следующие стихи: «О, владыка мой, я взываю к Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, напоминая о договоре между нашими предками и их предками». В другом месте повествуется о том, что в то утро, когда произошло нападение на Бану Хузаа в местности Ватир, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Хазрат Айше, да будет доволен ею Аллах: «О, Айша, с Бану Хузаа что-то произошло». Она спросила: «О посланник Аллаха, неужели курайшиты осмелятся нарушить договор с вами, хотя воины уже истощили их?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Они нарушили его ради того, что предопределил Всевышний Аллах». Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, спросила: «О посланник Аллаха, есть ли в этом благо?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, в этом есть благо». То есть это была воля Всевышнего Аллаха. Они нарушили договор, а затем понесли за это наказание. Одним словом, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, тоже упоминал об этом событии, изложив его в своем стиле. Он писал: Хазрат Маймуна, да будет доволен ею Аллах, повествует: «Однажды ночью, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился у меня, он встал для совершения ночного намаза, тахаджуд. Во время омовения я услышал, как он трижды произнес: «Лабейк, лабейк, лабейк». «Я здесь, я здесь, я здесь». Затем он трижды сказал: «Нусирта, Нусирта, Нусирта». «Тебе оказана помощь, тебе оказана помощь, тебе оказана помощь». Когда он вышел, я спросила его: «О посланник Аллаха, к вам кто-то приходил? С кем вы разговаривали?» Он ответил: «Да, передо мной в духовном видении предстала делегация из племени Хузаа. Они взывали: «О Мухаммад, мы заклинаем тебя, твоим владыкой, мы заключали договоры с тобой и твоими предками, всегда поддерживали тебя, но курайшиты предали нас. Ночью они напали на нас, когда одни из нас были в земном поклоне, саджде, а другие в поясном, руку. Они убили нас, и теперь мы пришли к тебе за помощью». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пояснил: «Я увидел человека из племени Хуза в духовном видении. Когда он предстал передо мной, я трижды сказал: «Лабейк, я готов помочь тебе». Затем трижды подтвердил: «Нусирта, тебе будет оказана помощь». Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, также повествует: «В то утро посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел ко мне и сказал: с племенем Хуза произошло нечто ужасное. Я сразу поняла, что речь идет о нападении на них у границ Мекки, ведь курайшиты, заключившие союз с Бану Бакр, могли атаковать Хуза. Я спросила: «О посланник Аллаха, неужели курайшиты осмелятся нарушить столько клятв и напасть на Хуза?» Он ответил: «Да, по мудрости Всевышнего Аллаха они разорвут договор». Эта мудрость заключалась в том, что ранее посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не было позволено нападать из-за договора, но после его нарушения разрешение было дано. Я спросила: «О посланник Аллаха, будет ли исход этого благом?» Он сказал: «Да, исход будет благом».
नतीजा अच्छा ही निकलेगा। После жестокого нападения Бану Бакра и курайшитов, Амр ибн Салим в сопровождении 40 всадников из племени Хуза отправился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, просить о помощи. Вместе с ним был и вождь Хуза Будейль ибн Варка. Они подробно рассказали посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о трагедии, обрушившейся на их племя, как курайшиты поддержали Бану Бакр оружием, людьми и лошадьми, и их лидеры Сафан, Икрима и другие участвовали в резне. В тот момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в мечети среди своих сподвижников. Когда делегация закончила свой рассказ, Амр ибн Салим, вождь Хуза, встал и прочитал стихи с мольбой о помощи, которые гласили: «О владыка мой, я взываю к Мухаммаду, напоминая о союзе между нашими отцами и его отцами». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Амр ибн Салим, тебе будет оказана помощь». Хазрат Абдуллах ибн Умар, да будет доволен им Аллах, повествует: когда делегация Хуза прибыла, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Кто, по вашему мнению, совершил это злодеяние?» Они ответили: «Бану Бакр». Он уточнил: «Все Бану Бакр?» Те сказали: «Нет, только Бану Нафаса под предводительством Науфаля ибн Муавии». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пояснил: «Это часть племени Бану Бакр». После того, как представители племени Хуза изложили все детали, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел им: «Возвращайтесь по отдельности, не собирайтесь вместе, чтобы никто не догадался о вашей встрече со мной». Это было сделано для сохранения тайны. Члены делегации разошлись разными путями. Некоторые пошли вдоль морского побережья, а Будаль ибн Варка и другие по обычной дороге. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: из-за происшествия с племенем Бану Кааб, Хуза, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разгневался так сильно, что прежде я никогда не видела его таким. Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует: когда посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщили о нападении на племя Бану Хуза, он сказал: «Клянусь тем, в чьей руке моя душа, я защищу их так же, как защищаю свою семью и домочадцев». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также подробно описал этот поход. Он написал: в месяце Рамадан, в 8 году по хиджре, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в тот последний поход, который утвердил ислам в Аравии. События развивались следующим образом. При заключении Худайбийского договора о перемирии было решено, что арабские племена могут присоединиться либо к мекканцам, либо к Мухаммаду, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и что в течение 10 лет обе стороны не будут воевать друг против друга, за исключением случая, если одна из сторон нарушит договор. Согласно этому договору, арабское племя Бану Бакр встало на сторону мекканцев, а племя Хуза присоединилось к Мухаммаду, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Арабские язычники мало считались соблюдением договоров, особенно в отношении мусульман. Поскольку у Бану Бакр была давняя вражда с племенем Хуза, спустя некоторое время после заключения Худайбийского договора о перемирии они посоветовались с мекканцами и сказали: «Племя Хуза сейчас полностью спокойно благодаря договору. Сейчас подходящий момент, чтобы отомстить им». В результате курайшиты Мекки и племя Бану Бакр совместно совершили ночное нападение на племя Бану Хуза, убив многих из них. Когда Хуза узнали, что курайшиты вместе с Бану Бакр совершили это нападение, они немедленно отправили в Медину 40 человек на быстрых верблюдах, чтобы сообщить о вероломстве,
и потребовали от посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, чтобы он, согласно взаимному договору, отомстил за них и выступил против Мекки. Когда этот караван прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, он сказал: «Ваша боль – моя боль. Я остаюсь верен своему договору». В это время шел дождь, и он добавил: «Как эти дождевые тучи проливаются дождем, так же скоро исламское войско придет к вам на помощь». Повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, отправил Хазрата Замру к хурайшитам с 3 условиями: либо выплатить выкуп за убитых из племени Бану Хуза, либо отречься от племени Бану Нафаса, либо расторгнуть худайбийский договор. Хазрат Замра прибыл в Мекку как представитель посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Оставив верблюдицу у ворот запретной мечети, он передал послание собравшимся курайшитам. Карда ибн Абд Амр ответил: «Если мы выплатим выкуп, у нас не останется ни зерна, ни скота. Сумма слишком велика. Что до отречения от племени Бану Нафаса, среди арабов нет племени, столь же почитающего Каабу. Они наши союзники, и мы не отречемся от них. Мы готовы сражаться против Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха». Таким образом, курайшиты выбрали расторжение договора. Вернувшись, Хазрат Замра сообщил об их решении посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Позднее курайшиты раскаялись и отправили Абу Суфьяна для переговоров. Всевышний Аллах заранее открыл посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о его прибытии, и он, предупредив сподвижников, сказал: «Абу Суфьян едет, чтобы попытаться возобновить перемирие». Было подробно описано, как перед приездом Абу Суфьяна в Медину посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал сподвижникам: «Абу Суфьян едет к вам. Он будет просить продлить договор и увеличить срок перемирия, но вернется ни с чем. Его слова не будут приняты». Согласно одному из повествований, Харис ибн Хишам и Абдуллах ибн Аби Рабия пришли к Абу Суфьяну и сказали: «Мирное соглашение необходимо. Если этот вопрос не будет решен, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, со своими сподвижниками нападет на нас». Тогда Абу Суфьян со своим слугой отправился в путь на 2 верблюдицах. Он спешно достиг Медины и первым делом направился к своей дочери Хазрат Умми Хабибе, одной из жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Абу Суфьян хотел сесть на ложе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но Хазрат Умми Хабиба свернула его. Он спросил: «Дочь моя, это ложе недостойно меня, или я недостоин его?» Она ответила: «Это ложе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а ты многобожник и нечистый человек. Я не хочу, чтобы ты сидел на его ложе». Абу Суфьян сказал: «О, дочь моя, после моего ухода тебя постигло зло». Она ответила: «Нет, Всевышний Аллах направил меня к исламу. Отец мой, ты вождь и лидер курайшитов. Как ты можешь медлить с принятием ислама?» Она призвала его к вере, сказав: «Ты поклоняешься идолам, которые не слышат и не видят». Абу Суфьян ушел от нее и направился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который находился в мечети. Он сказал: «О Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, я не присутствовал при заключении худайбийского договора о перемирии. Продли этот договор и увеличи его срок». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «Ты пришел только для этого?» Он ответил: «Да». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «Были ли с вашей стороны какие-либо нарушения?» Абу Суфьян солгал: «Нет, клянусь защитой Аллаха, мы соблюдаем условия худайбийского договора о перемирии и ничего не изменили». Он солгал. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Мы также соблюдаем наш договор и ничего не изменили». Абу Суфьян продолжал настаивать, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не отвечал ему.
Тогда он отправился к Хазрату Абу Бакру, да будет доволен им Аллах, и сказал: «Поговори с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, и объяви от своего имени о предоставлении мне защиты». Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, ответил: «Моя защита — это защита посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Абу Суфьян затем отправился к Хазрату Умару, да будет доволен им Аллах, и повторил ту же просьбу, но получил аналогичный ответ. Потом он пришел к Хазрату Усману, да будет доволен им Аллах, и сказал: «Ты самый милосердный из людей. Продли срок перемирия и возобнови договор. Твой друг, пророк, не отвергнет твоего слова». Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, ответил: «Моя защита в защите посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Потерпев неудачу, Абу Суфьян обратился к Хазрату Али, да будет доволен им Аллах. «О, Али, ты ближе всех мне по родству. Я пришел по важному делу и не хочу возвращаться с пустыми руками. Заступись за меня перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, воскликнул: «Горе тебе, Абу Суфьян! Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принимает решение, у нас нет силы оспаривать его». Абу Суфьян взмолился: «О, Али, дела мои отчаянны, дай мне совет». Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, ответил: «Клянусь Аллахом, я не знаю ничего, что помогло бы тебе, но ты вождь племени Бану Кинана. Встань и объяви людям о перемирии, затем возвращайся в свой город». Абу Суфьян вышел к людям в мечети пророка и заявил: «О люди, я объявляю о перемирии. Надеюсь, вы не нарушите моего соглашения». Затем он подошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и повторил: «О Мухаммад, я провозгласил мир среди людей». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Абу Ханзаля, это лишь твои слова. Мы не участвуем в этом одностороннем заявлении». Абу Суфьян в разочаровании сел на верблюда и уехал. Согласно некоторым повествованиям, он также обращался к Хазрат Фатиме, да будет доволен ею Аллах, с просьбой о заступничестве, но и она отказала. Так Абу Суфьян потерпел полную неудачу в попытках возобновить договор. Когда он вернулся к своему народу и рассказал обо всем, курайшиты упрекнули его и сказали: «Ты не принес нам ничего хорошего». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также описал эти исторические события. Мекканцы отправили Абу Суфьяна в Медину, чтобы он любым способом предотвратил нападение мусульман. По прибытии Абу Суфьян начал настаивать перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Поскольку я отсутствовал при заключении Худайбийского договора о перемирии, давайте заключим этот договор заново». Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не ответил ему, чтобы не раскрывать своих планов. В отчаянии Абу Суфьян, растерявшись, встал в мечети и объявил: «О люди, от имени мекканцев я провозглашаю для вас полную безопасность». Услышав это, мусульмане рассмеялись над его глупостью, а посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Абу Суфьян, это твое одностороннее заявление? Мы не заключали с тобой такого соглашения». Наш исследовательский отдел отмечает, что заявление Абу Суфьяна о его отсутствии во время заключения Худайбийского договора вызывает сомнения. Они считают, что этот момент был поднят потому, что некоторые источники упоминают об этом. Для обычного человека это не столь важно, но те, кто глубоко изучает историю, могут задаться вопросом, почему его утверждение считается сомнительным. Некоторые книги по жизнеописанию и истории действительно содержат его слова о том,
что он не присутствовал в Худайбии, однако большинство источников об этом умалчивают. Главный вопрос, был ли Абу Суфьян в Мекке во время переговоров. В трудах Аль-Вакити, Китабуль-Магази, Сират Аль-Халбия и некоторых других говорится, что его не было. Однако большинство исторических хроник указывает на то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, к Абу Суфьяну и другим лидерам курайшитов, чтобы сообщить о мирных намерениях. Это предполагает, что Абу Суфьян тогда находился в Мекке. При этом он не участвовал в переговорах лично, не подписывал договор, и его свидетельства нет в документах. Возможно, его слова «я не был в Худайбии» означали, что он не присутствовал на подписании или же действительно отсутствовал. Позже в Медине он мог повторить это, ссылаясь на отсутствие своей подписи. Одним словом, как я уже сказал, это мнение нашего исследовательского отдела. Однако они сами же опровергают свою же детальную аргументацию о том, что Абу Суфьян не принимал участия в заключении мирного договора. Ведь они пишут, что его подписи нет на документе, несмотря на его статус лидера. Вероятно, Абу Суфьян использовал это как оправдание. Поэтому нет оснований сомневаться в том, что, прибыв в Медину, он заявил: «Я не участвовал в договоре». Он сказал это и сказал правильно. Возможно, в передаче его слов была ошибка со стороны повествователя в употреблении выражений «участвовать» и «присутствовать», но факты подтверждают, что он действительно объявил о своем неучастии в соглашении. Этот вывод выглядит наиболее достоверным. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, также писал, что Абу Суфьян сделал такое заявление, и он признал его правдивость. Логично предположить, что он действительно не был частью договора, и мы понимаем его слова именно в этом смысле. «Я не присутствовал». Одним словом, это исторический вопрос, и я изложил его ясно. Здесь нет неоднозначности или повода для дополнительных вопросов. Все совершенно очевидно. В любом случае, относительно подготовки к этому походу написано, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал готовиться к поездке в тайне. Он велел людям готовиться к поездке, но не сказал, куда именно они направляются. Точно так же он сказал Хазрат Айше, да будет доволен ею Аллах: «Приготовь мои вещи для поездки». Сказав это, он вышел из дома. В это время Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, зашел к своей дочери Хазрат Айше и увидел, что она собирает вещи посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, спросил ее: «Неужели посланник Аллаха планирует отправиться в военный поход?» Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, промолчала. Тогда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, предположил: может быть, он собирается выступить против римлян? Или, возможно, против племен Нечда? Или же он намерен двинуться на курайшитов, хотя с ними еще действует договор? Но на каждый его вопрос Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, молчала и ничего не отвечала. В этот момент вернулся посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, спросил: «О посланник Аллаха, вы планируете отправиться в путь?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да». Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, уточнил: «Может быть, вы выступаете против Бану Асфар, римлян?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет». Тогда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, спросил: «Тогда, может быть, против племен Нечда?» Но снова получил отрицательный ответ. Наконец он спросил: «А может, вы направляетесь против курайшитов?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подтвердил: «Да». Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, воскликнул:
Но между вами же есть договор, худайбийский мир. На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: разве ты не знаешь, что они сделали с Бану Кааб, племенем Хузаа? В книге Сира Аль-Халабия приводится более подробное описание этого события. Когда Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, спросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «О посланник Аллаха, вы планируете поездку?» Тот ответил: «Да». Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, попросил: «Позвольте и мне подготовиться», на что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, согласился. Затем Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, спросил: «Куда именно вы направляетесь, о посланник Аллаха?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Против курайшитов», но сразу добавил: «О Абу Бакр, пока сохраняй это в тайне». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел людям готовиться к походу, но скрывал истинное направление. Затем он разослал послание мусульманам в окрестных селениях, повелев: «Пусть каждый, кто верует в Аллаха и в судный день, явится в Медину в месяц Рамадан». В ответ на этот призыв арабские племена стали стекаться в Медину. Среди прибывших были Бану Аслан, Бану Гафар, Бану Мазина, Бану Ашджа и Бану Джухайна. Согласно одному из повествований, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сначала позвал Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, для совета, затем Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, и лишь после этого велел всем мусульманам готовиться к походу. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, описал это событие следующим образом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал одной из своих жен: «Начинай готовить мое снаряжение для поездки». Она начала собирать вещи. Он сказал Хазрат Айше, да будет доволен ею Аллах: «Приготовь для меня сатту, ячменную муку и обжаренные зерна». Это была обычная походная пища того времени. Когда Хазрат Айша просеивала зерна от земли и очищала их, к ней зашел Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, и, увидев приготовление, спросил: «О, Айша, что происходит? Неужели посланник Аллаха готовится к поездке?» Она ответила: «Похоже, что да. Он велел приготовить снаряжение». Хазрат Абу Бакр спросил: «Может быть, планируется военный поход?» На что Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллаха, ответила: «Я не знаю. Он просто велел приготовить вещи. Мы выполняем приказ, но куда и зачем, нам неизвестно». Через 2-3 дня посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вызвал к себе Хазрата Абу Бакра и Хазрата Умара, да будет доволен ими Аллах, и сказал: «Вам известно, как пришли люди из племени Хуза и что произошло? Всевышний Аллах заранее открыл мне их предательство. У нас с ними договор, но теперь их действия противоречат вере. Разве подобает нам, устрашивших силы мекканцев, отказаться от противостояния? Мы должны выступить. Что вы скажете на это?» Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, возразил: «О посланник Аллаха, ведь у нас с ними договор. Да, и они ваши соплеменники», намекая: «Неужели вы станете сражаться против своего же народа?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Мы будем сражаться не против своего народа, а против нарушителей договора». Затем спросили у Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. У Хазрата Умара был свой нрав, и он ответил: «Бисмиллях, я постоянно молился, чтобы настал тот день, и мы смогли сражаться с неверными, защищая посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Благородный посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Абу Бакр очень мягкосердечен, но правдивые слова исходят из уст Умара. Умар сказал правду». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел готовиться. После этого он разослал объявление окрестным племенам, чтобы каждый, кто уверует в Аллаха и его посланника, собрался в Медине в первые дни месяца Рамадан. Чтобы сохранить эту поездку в тайне, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предпринял различные меры. Перед поездкой он отправил группу из 8 человек под предводительством Хазрата Абу Катады ибн Рабия в долину Изм в направлении, противоположном Мекке, чтобы ввести людей в заблуждение и предотвратить распространение слухов. Изм – это долина в Ничде,
расположенная в 36 милях к востоку от Медины. Кроме того, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил несколько человек в окрестности Медины с задачей развернуть любого незнакомца, направляющегося в Мекку. Надзор за всей этой операцией был поручен Хазрату Умару, который патрулировал территорию. После всех этих приготовлений посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, воздел руки в молитве и сказал: «О Аллах, лиши их, курайшитов, слуха и зрения, задержи их лазутчиков и информаторов, чтобы они не увидели нас внезапно и не узнали о нас, кроме как неожиданно». Также повествуется об еще одной мольбе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. «О Аллах, удержи взоры и слух курайшитов, останови их лазутчиков и доносчиков, пока мы не настигнем их в их же землях внезапно». О подробностях этой поездки расскажу в следующий раз, иншаллах. Сейчас я хочу обратить ваше внимание на общее положение, сложившееся в мире. Я часто повторяю, продолжайте молиться. Вероятность расширения войны растет с каждым днем. Молитесь Всевышнему Аллаху, чтобы Он защитил нас от ее разрушительных последствий. Теперь и Израиль нанес удар по Ирану, и ситуация приняла крайне опасный оборот. Правящие круги Израиля хотят теперь нанести ущерб всем мусульманским странам одной за другой. Но мусульманские страны погружены в сон. Они увязли в своих амбициях и второстепенных приоритетах и не осознают, что их ожидает. У мусульман сейчас нет ни правильных действий, ни должного внимания к молитвам. А в таком состоянии они даже не могут представить, какой урон им будет нанесен. Пусть Всевышний Аллах образумит их, чтобы они обратили на это внимание и постарались объединиться. Нельзя говорить, что этот из такого-то течения в исламе, а тот из другого. Поэтому мы не будем им помогать. Все страны в опасности. Ведь аль-куфру миллятун вахидатун. Неверующие уже стали единой общиной, и мусульманам тоже необходимо стать единой уммой. Только так они смогут спастись. Иного выхода нет. Пусть Всевышний Аллах защитит каждого невинного и угнетенного от великого бедствия. И нам следует уделять особое внимание молитвам. Пусть Всевышний Аллах дарует нам такую возможность. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر